Здравствуйте, уважаемые студенты, абитуриенты. Позвольте представиться. Меня зовут Андрей Александрович, доцент кафедры философии, политологии и социальных инноваций. Вы приступаете к изучению нового курса под названием Философия. И, естественно, у вас возникает ряд вопросов, зачем вам эта дисциплина, что общего она имеет с вашим мировоззрением, с вашей будущей профессией. Лекционный курс данной дисциплины состоит из 10 лекций, 9 из которых посвящены теоретической части и 1 теории философии. Наиболее целесообразно преподавать философию именно как экскурс в историю философских учений и понятий, поскольку это дает структурированное знание. Философия – это весьма специфическая область знаний, которая во многом похожа на творчество, и многие философы даже отрицали ее причастность к науке, утверждая, что философия заканчивается там, где начинается наука, и наоборот. К таким принадлежали Николай Александрович Бердяев, Артур Шопенгауэр и многие другие. По словам Бертрана Рассела, философия — это ничья земля, и даже для многих профессиональных философов была большой задачей и проблемой отыскать эту землю. Специфика философского знания в его универсальности, то есть философия пытается найти ответы на наиболее общие вопросы. Ее интересуют вселенские законы, а не их частные проявления. Одной из главных особенностей философского знания является его рефлексивность, то есть направленность мысли на саму себя, обращенность ее к каким-то вопросам, которые человек задает сам себе, пытаясь познать, проанализировать собственные мыслительные процессы, постичь их природу. Философия в переводе с древнегреческого означает «любовь к мудрости». В этом, казалось бы, простом, но емком определении лежит истина, поскольку мудрость у всех народов считалась высшее определяющее все знание, знание о мире, человеке, которое неразрывно связано с его практической деятельностью. Однако, как говорил Гераклит Эфесский, многознание уму не научают, а лишь знание, пронизанное светлом философской истины. То есть недостаточно быть ходячей энциклопедией, нужно уметь применять это знание на практике. И Поэтому, какую бы профессию в будущем вы для себя не избрали, знание всеобщих объективных законов поможет вам лучше разобраться в их частных проявлениях профильных дисциплин. Не зря философии называют царицей наук, а немецкий философ Мартин Хайдегер говорил, что наук не было бы, если бы им не предшествовала философия. Поэтому, как вы понимаете, целью философии не является сделать из вас профессиональных философов, аналитиков и тому подобное. Целью философии является представить вам огромный пласт человеческой культуры, которая поможет вам разобраться в каких-то, возможно, даже собственных проблемах. И если у вас возникнут какие-то вопросы при изучении этого курса, вы постарайтесь точно сформулировать их. Иногда это помогает решить проблему самостоятельно. В противном случае вы можете обратиться по внутренней почте за консультацией к преподавателю. Желаю вам удачи, терпения и терпимости в изучении философии.